Олексій бачив все. І зараз на фронті. Смерть, і радість на Майдані, і, і реальні барикади. Музика приходить коли добре чи коли погано? Коли ти не писав пісню про Майдан? Як як? Музика, майже завжди приходить послі. Це вийшло вот у мене 2 чи 3 марта, коли вже 80 на честь 90-го, я провів на Майдані вже пройшли. Я после этого думал и дописать, и чуть-чуть там переписать, чуть-чуть переделать, а потом решил, вот какая она получилась изначально, так вот на, на щелчок, как это все легло на бумагу, так, так и осталось, ничего. Новое напишем, это менять уже не будем, потому что это и есть вот та минута времени, которая, которая отразилась в песне, в памяти о, о зиме 2014 года. Тьмущая, птицы, зверья, Небо не видно, за дымом шин, Сам себе не верю, что это я, Душу греет то, что я здесь не один, Тянутся секунды этой зимы, Тянутся минуты, дни и часы, Быстро пролетела эта зима, Жизнь и смерть положив на свободы весы, Нас поделил на сотни Майдан. Вместе мы сила и по одному Должен пасть, исчезнуть любой тиран. Светом мы прогоним межегорскую тьму, Душу Богу, тело народу, честь никому. Совесть в стране, каждый, кто встал на эту дорогу, оставил свет на земле и на войне. Рядом встали плечом к плечу все народы и люди моей страны. Ты не понимаешь, чего я хочу, и не понимаешь, чего хотим все мы в память о тех, кто в небо ушел, судьбу страны мы в руки возьмем. Никто не струсил, никто не подвел, И я горжусь таким февралем. Нас поделил на сотни Майдан. Кто-то уже ушел в небеса. Небесная сотня, наш талисман, звезды на небе и глаза. Душу Богу, тело народу, честь никому, совесть стране. Каждый, кто встал на эту дорогу, оставил след на земле и на войне. Я колексі, нехай твої пісні будуть спогадами про тих, хто пішов, захищаючи або цінності, або територіальну цілісність України, ну і підтримкою для тих, хто живий.